Добрий вечір, мене звати Ірина. Я учасник марафону саме зимового марафону. І я дуже вдячна, що мене запросили на цей марафон. І чесно кажучи, я спочатку взагалі навіть не вірила, що це щось можливе, тому що, знаєте, коли тобі запропонували, наприклад, те, в чому ти ніколи не брав участі, ти сумніваєшся, чи тебе вийде. Ти більше 9 місяців, Боже мій, це ж, це ж не один день, це не місяць, це такий час. І я думаю, що е, саме, мабуть, завдяки тому, що е, я бачила якісь певні результати, досягаючи, наприклад, займаючись першого дня, я побачила, що дійсно я можу тепер, наприклад, читати тексти, я їх розумію, е, тексти якихось. Книжок, пісні. Я розумію, я дуже вдячна цьому марафону, дуже вдячна кожному учаснику за те, що ви дійсно віднеслися по-справжньому дуже серйозно до цього марафону. І дуже вдячна Віра Поліційна вам, тому що саме ви дуже багато вклали для цього проєкту, і всі ви дуже дякую вам. Наталю Галинша. Добрий вітер всім. Я хочу сказать, что создатели, руководители, преподаватели нашего онлайн-марафона внесли огромный вклад, огромную частицу своей души для того, чтобы изучение английского языка было и доступно, и комфортно, и полезно, и осознанно, потому что каждое произведение заставляло задуматься о своем предназначении в жизни, оценить те возможности, которые окружают нас. Поэтому этот онлайн-марафон, во-первых, дисциплинирует. Ты знаешь, что тебе ежедневно нужно все это прослушать, изучить, записать и обязательно выполнить домашнее задание. Это дает свой мотивационный и настрой. И все-таки результаты, которые получают после... Прохождение этого девятимесячного марафона дают свой отпечаток и дают свои конкретные результаты изучении языка. конкурсе. Победила в конкурсе. Все это хорошо, когда делается регулярно и вовремя. Поэтому это доставляет возможность понимать, слышать. Трох и мужской энергии. Я користуюсь нагодою виразити щиру вдячність організаторам цього марафону, вчителям, які нас навчали англійською мовою. Я взагалі розмовляю майже вільно трьома мовами польська, українська і російська. Але мені завжди не вистачало англійською. Вивчав в школі, в інституті, але міг читати, перекладати зі словарем, проте не міг. Спілкуватися учною мовою і розуміти, що кажуть на слух, пісні і таке інше. Нещодавно були з жінкою в Греції десь тиждень, і це було, знаєте, так приємно, коли до тебе тебе питають, do you understand me або «Do you speak english, ти можеш відверто відповісти «Yes, I do». Чого всім? Бажаю розуміти, коли до вас хтось спілкується англійською, і підтримувати бесіду, відповідати і допомагати тим, хто хоче вашої допомоги. з іноземців, переважно дуже вдячний. І ще раз хочу висловити цій жінці, бо через її енергію, власне, і просувається цей марафон. Борис Різніколаєвич, котрим вже -5 -5 -5 -5 -5 -5 -5, і він працює. <связать> <связать> мне Борис Бережной зовут. Мне 74 года. Я еще молодой, я еще молодой. И год назад я узнал об этом проекте, включился в него, и через пару месяцев я изучал в школе техникуме в ВУЗе немецкий язык. Поэтому, но мне английский язык просто столкнулся с такими ситуациями, что за рубежом вот, нужен был английский язык. Поэтому я изучал его в течение 9 месяцев. Я, когда через два месяца стал слышать язык, поделился со своими детьми, внуками, друзьями, они тоже подключились к этому проекту, пригласили своих друзей и так далее, и у нас образовался круг единомышленников. Так мы, собственно говоря, я за 9 месяцев уже вот ездил в январе в круиз на лагере, общался на английском языке и уже чувствую себя уверенным. Это действительно великолепный проект. Я с радостью вошла в этот проект и занималась все эти 9 месяцев. Я, конечно, не изучала немецкий или французский, я в школе и в институте изучала английский язык, но это, как у нас говорят, прошло. Да? Вот. А тут я уже вникла в него, насколько было интересно. Каждое задание было это, ну что-то такое вот особенное. Все было пронизано добротой, теплом, вниманием ко всему окружающему нас в миру. И все контрольные были, ну очень интересные. Я благодарна всем организаторам этого проекта и всех приглашаю. Приглашайте своих родственников, друзей, чтобы участвовали в этом проекте, изучали язык. Здравствуйте, мне действительно очень приятно было, что я участвовала в этом марафоне и даже дошла до финиша, выполнила все задания, хотя под конец действительно было очень сложно написать текст, но я поставила себе цель. Я до нее дошла, и я действительно этому очень рада. Я рада, что этот марафон учит не только английскому языку, но и самоконтролю, дисциплине. Да, я согласна с предыдущими. И мне очень приятно. Я благодарна всем, кто создал этот марафон, этот уникальный марафон.